Клиент разбил дисплей на своих Apple Watch. Мы заменим здесь только стекло, сохранив оригинальную матрицу и сенсор. Очень аккуратно убираем осколки. Безопасно отклеили дисплей, теперь осталось снять стекло. Мы успешно срезали старое стекло и подготавливаем дисплей для установки нового. Чтобы чисто было. С помощью лампы с зеленым светом мы убираем все оставшиеся пылинки, берем специальный ультрафиолетовый клей и устанавливаем на него новое оригинальное стекло. В нашем сервисном центре мы используем только высококачественные расходные материалы и оригинальные комплектующие, благодаря которым мы можем давать нашим клиентам гарантию в целый год. Делайте ваши Apple Watch в Refit Me.